Ну вот, вся программа почти что выполнена. У нас есть даже пионерский костер. Но летающих насекомых он, походу, не пугает нисколько. Только провоняем лишний раз. Дров здесь навалом. Если уйти в лес, то очень красиво. И в отличие от подмосковного леса, довольно свободно. Нет зарослей лиственных. Пройти можно везде. Дорога нигде не нужна, в принципе. Можно уйти в любое место, найти себе полянку и устроить пикник. Что, поезжайте на Валаам.